женских карманах шепчет: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзалы, опять к поездам, и опять проводи выдаст белье и чай. И опять не уснуть, и опять сквозь грохот колес не послышится слова: прощай, Господа.